Итак, сегодня я вам покажу двигатель Lifan 2W78F, полностью адаптированный к установке на снегоходы Буран, Тайга, Рысь. Данный двигатель с завода поставляется в комплектации с ручным стартером, с электростартером. Ну а далее, значит, в комплекте к этому двигателю уже идет вариатор с выступом. Выступ вот он у нас. Проводка полностью измененная, выведена под ключ с замком зажигания. Ну а также небольшие изменения в области воздушного фильтра. То есть фильтр самого, как вы видите, нет, а установлен фильтр нулевого сопротивления. Так, вот у нас колено, значит, идет. Устанавливается оно вот так вот.